Рада приветствовать всех любителей вязания. В этом видео хочу показать вам еще один интересный, изысканный ажур с обвитыми петлями, которые очень-очень популярны сейчас и пользуются успехом у вязальщиц. Представлены такие узоры на подиуме во многих показах. Этот узор можно использовать как в виде окантовки, например, как в этой маечке. Это может быть майка, футболка, неважно, кардиган даже. Также очень красиво выглядит как самостоятельный. Вот посмотрите, как это выглядит полностью изделие с таким узором. Единственное, что в этой футболке нет, конечно, обвития. Это более такой повседневный вариант исполнения данного узора. И там вот этот ромб просто провязан лицевыми петлями. Но тем не менее выглядит очень красиво. Если его вязать снизу вверх, он будет выглядеть вот таким образом. Он формирует практически незаметную волну. Камера, возможно, немножечко искажает. Вот если так смотреть прямо, как это будет выглядеть. Если вы хотите более выраженную волну, ее нужно будет формировать с помощью ВТО. Если вы вяжете от горловины, то посмотрите, какая красота получается в таком случае. Вот этот фрагмент похож на изысканные красивые листья. Изнаночная сторона этого рисунка выглядит вот таким вот образом. Для вязания такой красоты подойдет практически любая гладкая пряжа. Это могут быть летние, такие как хлопок, бамбук, смесовые виды пряжи, так и более теплые варианты. Это меринос, кашемир, сочетание хлопка с кашемиром и другие варианты. К подбору спиц этот узор не привередлив, просто нужно подбирать исходя из рекомендаций производителя и вашей плотности вязания. Свой образец я вязала из пряжи хлопок лен 250 метров в 100 граммах и на спицах номер 3,5. Вот так выглядит эта шикарная красота. Раппорт данного узора составляет 16 петель в ширину и 30 рядов в высоту. Вместе с вами я буду провязывать один раппорт этого узора, поэтому я набрала 19 петель. 16 это петли узора, 1 петля симметрии и 2 кромочные. Если же вы вяжете по кругу, вы набираете просто количество петель кратное 16 и можете вязать по той же самой схеме и по моим объяснениям, потому что здесь все будет идентичное. Там, где будут какие-то нюансы, по ходу видео я буду их озвучивать. Давайте начнем вязать вместе. Первый ряд. Кромочная петля, я ее просто переснимаю. 1 изнаночная, накид, лицевая скрещенная. Прелесть лицевых петель только тогда, когда они получаются ровные и смотрят одной красивой цепочкой. Для этого нужно, чтобы все скрещивания и по лицевой, и по изнаночной стороне смотрели в одну сторону. Вы можете скрещивать петли как вам удобнее. Я покажу, как делаю это я. Итак, после накида у меня идет 1 лицевая скрещенная. Петли на спице у меня открыты, поэтому я меняю расположение петли на классическое и провязываю вот таким вот образом. Далее 1 изнаночная петля, лицевая скрещенная, изнаночная и еще 1 лицевая скрещенная петля. Далее 2 вместе лицевой с наклоном вправо. При убавлении вправо петли также должны быть на спице расположены классически, то есть первая дужка смотреть на меня. Вот таким образом. Далее они провязываются 1 лицевой петлей.
Дальше изнаночная петля, 2 вместе лицевой с наклоном влево. А вот при убавлении влево петли должны быть открыты, то есть вторая дужка смотреть на меня. И провязываются вот так. Дальше идет лицевая скрещенная, 1 изнаночная, лицевая скрещенная, 1 изнаночная и 3 лицевая скрещенная. И раппорт узора заканчивается накидом. Акцентирую на это внимание, чтобы вы его не пропустили и у вас не сбился рисунок. Ряд заканчиваю петлей симметрии, в данном случае это изнаночная петля. И кромочная завершает ряд. Изнаночная сторона, четные ряды провязываются по рисунку с учетом скрещенных петель. Если же вы вяжете по кругу, то же самое. Все петли провязываются по рисунку, скрещенные провязываются в четных рядах, также скрещенными. Накиды при вязании по кругу провязываются лицевыми, соответственно, при поворотном вязании провязываются изнаночными. Второй ряд я провяжу вместе с вами, чтобы показать, как я провязываю скрещенные петли. Далее четные ряды я буду пропускать. Провязывать будут только те, в которых будут какие-либо особенности. Итак, второй ряд. Кромочная петля, я ее просто переснимаю. Дальше идет раппорт узора. 1 лицевая. Накид провязываю изнаночной открытой петлей. Далее у меня идет изнаночная скрещенная. Вот таким образом я ее провязываю за вторую дужку. 1 лицевая и еще 1 изнаночная скрещенная. Она у меня расположена на спице классически. Первая дужка смотрит на меня, нить перед работой, и за вторую дужку я провязываю изнаночную скрещенную вот таким образом. Дальше лицевая, изнаночная скрещенная. Убавление, которое мы делали в лицевом ряду, провязывается обычной изнаночной петлей. Далее идет лицевая и еще 1 обычная изнаночная. Далее пошли изнаночные скрещенные петли. Я их провязываю также за вторую дужку. Делаю скрещивание по лицевой стороне, получается скрещивание у меня влево. Дальше лицевая петля, изнаночная скрещенная, еще 1 лицевая и изнаночная скрещенная. Накид провязываю обычной изнаночной петлей. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии в изнаночном ряду. Это лицевая петля. И кромочной, которую я провязываю изнаночной скрещенной. Вот таким образом провязываются скрещенные петли в лицевых и изнаночных рядах. Третий ряд. Кромочная петля, я ее переснимаю и начинаю вязать раппорт узора. 1 изнаночная, 1 лицевая, накид, лицевая скрещенная, изнаночная петля, лицевая скрещенная, изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Я поменяла расположение, вы смотрите по своему способу вязания. Дальше идет 1 изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 изнаночная, лицевая скрещенная, изнаночная, лицевая скрещенная, накид и 1 лицевая петля. Я провязала раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной петлей. Четвертый ряд вяжется по рисунку с учетом скрещенных петель. Пятый ряд. Кромочная петля. И начинаю вязать раппорт узора. 1 изнаночная, 2 лицевые петли, накид, лицевая скрещенная, изнаночная, лицевая скрещенная, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Неважно, какие петли участвуют в убавлении, в любом случае при убавлении вправо первая дужка петли должна смотреть на вас. Вот таким образом я поменяла петли и провязала 1 лицевой. Далее 1 изнаночная и 2 вместе
лицевой с наклоном влево. Также здесь, неважно лицевая или изнаночная, должна на вас смотреть вторая дужка петли. И провязываются они одной лицевой вот таким образом. Дальше идет лицевая скрещенная, изнаночная, лицевая скрещенная, накид и 2 лицевые петли. Я закончила вязать раппорт узора, ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 7 ряд. Кромочная петля. Дальше идет 1 изнаночная, 3 лицевые, накид, лицевая скрещенная, 1 изнаночная петля, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 1 изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 изнаночная, лицевая скрещенная, накид, 3 лицевые петли. Я закончила вязать раппорт узора, ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 9 ряд. Кромочная петля и вяжу раппорт узора. 1 изнаночная, 4 лицевые петли, 3, 4, накид, лицевая скрещенная, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 1 изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном влево, лицевая скрещенная, накид и 4 лицевые петли. Я закончила вязать раппорт узора, ряд заканчиваю изнаночной, это петля симметрии, и кромочной. 11 ряд. Кромочная петля, 1 изнаночная, 5 лицевых петель, 2, 3, 4, 5, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 1 изнаночная петля, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид и 5 лицевых петель. 3, 4, 5. Я закончила вязать раппорт узора, ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. С 13 ряда часть узора формируется по лицевой и изнаночной стороне. Это простой элемент, который используется в очень многих узорах вот такого плана. Кромочная петля, я ее просто переснимаю и начинаю вязать раппорт узора. 1 изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 5 лицевых, 1, 2, 3, 4, 5, накид, 1 изнаночная и симметрично накид, 5 лицевых петель, 2, 3, 4, 5, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Я закончила раппорт узора. Вы вяжете то количество, которое вам нужно. Поворотные ряды заканчиваются петлей симметрии изнаночной и кромочной петлей. 14 ряд. Кромочная петля и раппорт узора. 1 лицевая, 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. При убавлении вправо по изнаночной стороне петли должны расположены быть классически, то есть первая дужка смотреть на меня. И я провязываю 2 вместе изнаночной с наклоном влево. Вот так. Дальше 4 изнаночные, 2, 3, 4, накид, 3 лицевые петли. Накиды здесь провязываются тоже лицевой петлей. При вязании по кругу, соответственно, изнаночной. Итак, 1, 2 и 3 лицевая – это накид. Дальше накид, 4 изнаночные петли, 2, 3, 4. 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. При убавлении вправо по изнаночной стороне петли должны быть открыты, развернуты.
то есть вторая дужка смотреть на меня. И провязываются вот таким образом. Нить перед работой. Спицей поддеваю сначала вторую, потом первую петлю. И провязываю одну изнаночную. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 15 ряд. Кромочная петля. Дальше идет 1 изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 лицевые, 2, 3, накид, 1 лицевая, это накид я провязываю. Дальше идет 3 изнаночные петли, накид провязываю здесь лицевой петлей и делаю еще 1 накид. Дальше идет 3 лицевые петли, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 16 ряд. Кромочная петля, 1 лицевая, 2 вместе изнаночной с наклоном влево. Провязываю вот таким простым способом. Дальше идет 2 изнаночные петли, накид, 2 изнаночные, то есть в этом ряду накид провязывается изнаночной петлей и еще 1 изнаночная. Далее 3 лицевые петли, 2 изнаночные, включая накид. Делаю накид. Дальше идет 2 изнаночные петли, 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. Я меняю расположение петель и провязываю вот таким вот образом. Я провязала раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 17 ряд. Кромочная петля. 1 изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая петля, накид. Здесь я буду накид провязывать изнаночной петлей вот таким образом. Дальше 2 лицевые, 3 изнаночные, 2 лицевые. И накид провязываю открытой изнаночной петлей. Вот таким образом. Дальше идет накид, 1 лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии, это изнаночная у меня, и кромочной. 18 ряд. Кромочная петля. 1 лицевая, 2 вместе изнаночной с наклоном влево, накид здесь я провязываю лицевой петлей и еще 1 лицевая. Далее идет 2 изнаночные петли, 3 лицевые, 2 изнаночные, 2 лицевые, включая накид. Делаю накид и провязываю 2 вместе изнаночной с наклоном вправо. Я провязала раппорт узора, ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. И на этом формирование двухсторонней части этого узора я закончила. Это мы формировали вот эту часть листика. 19 ряд. Кромочная петля. Я ее просто переснимаю и начинаю вязать раппорт узора. 1 изнаночная, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево. Здесь участвует вот это убавление и накид из предыдущего ряда. Дальше 2 изнаночные петли. Накид я делаю на себя, так как
в следующем изнаночном ряду я этот накид буду провязывать лицевой скрещенной, и чтобы мне было удобнее смотреть и не перепутать, какой накид как провязывать, я его обозначаю вот таким образом. Дальше идет 1 лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 изнаночная петля, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, 1 лицевая, накид на себя, этот накид также будет провязываться лицевой скрещенной. Далее 2 изнаночные петли, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, здесь также участвует накид предыдущего ряда, и убавление, петля убавления. Вот таким образом я поменяла расположение всех петель и провязываю 1 лицевой. Делаю накид, и на этом я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 20 ряд давайте провяжем вместе, чтобы я показала, как я провязываю тот или иной накид и где. Итак, кромочная петля, и начинаю вязать раппорт узора. Лицевая, 1 изнаночная петля, это я накид провязываю, еще 1 изнаночная петля. Далее идет 2 лицевые петли. И вот этот накид я провязываю лицевой скрещенной. Далее 2 изнаночные, 1 лицевая, 2 изнаночной. Накид провязываю лицевой скрещенной, 2 лицевые петли, 1 изнаночная, накид провязываю изнаночной петлей. Вот так провязывается 20 ряд. Далее ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 21 ряд для меня самый интересный, потому что здесь будут провязываться петли с обвитием. Я, допустим, очень люблю вязать этот элемент и в сложных, и в простых узорах. Итак, 21 ряд, кромочную петлю я пересняла на правую спицу и продолжаю вязать рисунок по схеме. 1 изнаночная, лицевая скрещенная петля, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 изнаночные. И вот эти 5 петель, 2 лицевые, 1 изнаночная, 2 лицевые будут с обвитием. Как оно провязывается? Между 5 и 6 петлей, сейчас постараюсь натянуть, чтобы все было это видно, я продеваю спицу, никакую петлю я не затрагиваю, просто вот спица касается спицы. Подхватываю нить и провязываю лицевую петлю. Чтобы обвитие было ровное, красиво выглядело, первая петля должна быть расположена классически. Если вы вяжете по кругу или классикой, у вас петли будут изначально правильно расположены. Я же поменяла расположение. Вот эту вытянутую петлю я на спице также располагаю классически, вот таким вот образом. И провязываю эти 2 петли 1 лицевой, вот так. Вот, и тогда обвитие ложится красиво и ровно. Дальше продолжаю вязать 1 лицевая, 1 изнаночная и 2 лицевые петли. Вот так я вывязала петли с обвитием. Далее продолжаю вязать симметрично. 2 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид и лицевая скрещенная. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной.
Если вы не обратили внимания, то хочу акцентировать ваше внимание на том, что все скрещенные петли, чтобы не сбиться в изнаночных рядах, провязываются рядом с вот этими накидами. И от них вы уже отсчитываете, сколько у вас идет скрещенных петель. 1, 2 или 3. И вот так легко сориентироваться и не запутаться, если вы вяжете поворотными рядами. Давайте еще 22 ряд также провяжем вместе. Кромочная петля, я ее пересняла, 1 лицевая, 1 изнаночная скрещенная. Накид я провязываю обычной изнаночной. Дальше идет у меня изнаночная петля, 2 лицевые, петли обвития по рисунку также провязываю 2 изнаночные, 1 лицевая, 2 изнаночные. Дальше идет 2 лицевые петли, 1 изнаночная, накид провязываю изнаночной, и после накида у меня идет 1 изнаночная скрещенная петля. Я закончила провязывать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 23 ряд. Кромочная петля, 1 изнаночная, лицевая скрещенная, 1 изнаночная, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, вот таким образом. Далее идет 1 лицевая петля, накид на себя, я так обозначаю накид, который буду провязывать в изнаночном ряду лицевой скрещенной. Далее идет 1 изнаночная петля и еще 1 накид на себя. Дальше 1 лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, далее 2 вместе лицевой с наклоном влево. Накид, 1 изнаночная петля и лицевая скрещенная. На этом я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. Давайте еще 24 ряд также провяжем вместе. Я покажу, в каких местах провязывается накид лицевой скрещенная. Это будет, я думаю, полезно тем, кто вяжет на слух. Итак, кромочная петля, я ее просто пересняла и начинаю вязать раппорт узора. 1 лицевая, 1 изнаночная скрещенная, 1 лицевая, накид провязываю изнаночной петлей, дальше идет у меня изнаночная петля и еще 2 изнаночные. Далее лицевой скрещенной провязываю накид, 1 лицевая петля, лицевой скрещенной провязываю накид, 3 изнаночные, 1, 2, 3. Следующий накид я провязываю изнаночной петлей, далее у меня идет 1 лицевая и 1 изнаночная скрещенная. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 25 ряд. Кромочная петля, 1 изнаночная, лицевая скрещенная, изнаночная, лицевая скрещенная, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 лицевая петля, 3 изнаночные петли, 3, 1 лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, лицевая скрещенная, 1 изнаночная
и 1 лицевая скрещенная. Все, я провязала раппорт узора. Ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 26 ряд вяжется полностью по рисунку, накиды провязываются изнаночными петлями. Соответственно, если вы вяжете по кругу, то накиды будете провязывать лицевыми. 27 ряд. Кромочная, 1 изнаночная, лицевая скрещенная, изнаночная, лицевая скрещенная, изнаночная, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 изнаночные петли, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, вот таким образом. Дальше идет накид, 1 изнаночная, лицевая скрещенная, изнаночная и лицевая скрещенная петля. Я закончила вязать раппорт узора. Ряд заканчиваю изнаночной петлей симметрии и кромочной. 29 последний лицевой ряд данного узора. Кромочная петля, я ее просто переснимаю. Дальше идет у меня 1 изнаночная, лицевая скрещенная, изнаночная, лицевая скрещенная, изнаночная, лицевая скрещенная, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 1 изнаночная петля, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, лицевая скрещенная, выскользнула, 1 изнаночная, лицевая скрещенная, изнаночная и лицевая скрещенная. Я закончила вязать раппорт узора, ряд заканчиваю петлей симметрии и кромочной. 30 ряд без особенностей, он провязывается по рисунку, накиды провязываются изнаночными петлями при поворотном вязании. И вот такая вот красота у меня получилась, не считая вот этой ниточки с кромочной петли, которая у меня потерялась. Вот этот листик вы не видите, потому что он формируется на стыке 2 раппортов узора. Вот эти пол-листика, они пошли, но я хотела больше показать вам петли с обвитием. Надеюсь, узор вам понравился, и вы свяжете что-нибудь красивое с элементом этого узора или же полностью примените для вязания шикарной кофточки. Всем хорошего дня и до встречи на канале!